Сегодня у нас на, на ремонте воз э, 1.01 Ну вот здесь э, короче э, лопнула пружина Ну мою заменю пружину И все Ну э, после вскрытия как э, ну, обычно Это... Бывает, вот видно как полопался, э -э вот там где, там, где вот эта резидентка, ну короче общем, вот, вот здесь вот, вот все полопало. Ну и и получается играет, э, ну и за это она должна быть вот в, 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 в эту сторону, ну, а она по, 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 потом выворачивается в, в, э, ну, в обратную сторону. И э, на ямах, ну, на ямах на очках, э, машцену как будто э, ну, уводит э, э, в сторону вот именно ну, за счет того что э, ну, неправильно работает э, ну, пружина э, э, на базе ну, на базаре, а, э, ну, базаре, есть вот такие вот рынстроки ну, продаются вот, вот этот болт вот, ну, вы ручки. Видим, вот. Ну и ставится вот сюда такой, ну и типа усилителя. Вот, вот вот. Ну, конечно, желательно его ну, после установки э, ну, приварить, ну, чтобы, ну, чтобы жур, э, жесткость была. Ну и вот эти вот речь или ну, тоже ну, э, надо слегка на, попытаться попыт, завалить, но только не сильно, ну здесь как короче стопли вешать, ну, ну а потом э, ну вот этот э, усилитель э, э, не сядет нет, хорошо. Сейчас я попытаюсь ну, здесь подварить, ну, а потом покажу, что, что вышло. Ну, <coughs> э, вот так я подвалил. Ну и э, э, я заваливал там, э, где можно потом э, болварку ее ну теперь, если, по крайней мере, уже было лучше, чем то есть, ну стало лучше, чем было. Ну а теперь поставлю вот этот э, усилитель, ну и, и тоже потом вот здесь вот поработим, ну с этой стороны и, и с той, с, той с, с, <coughs> стороны. С той стороны. И здесь. Ну, теперь ставим на вас Ж... жену Ж... вот. вот, другую. Э, ну, вот сюда стяжку снимаем и ставим сюда. Э, ну, стяжку. стяжку надо ставить вот напротив, ну, вот этого, ну, конца пружины, короче, так вот, вот. и напротив, вот сюда вот напротив, вот. Ну, вот так вот, над, против вот это конца пружины. Ну, теперь стяжку и нажимаем. Примерно сразу выставляем, чтобы потом не крутить. Не крутить. Пружину. Так. так. Ну, чтобы вот здесь попало там, ну увы, суть надо. Так, ставим сразу донкрат. No, поднимаем. села на свое место. Вот <клёж> ну, там вот видать. Так, ну и там вверху тоже плохо видать, но ну, села. Так, ну и теперь поднимаем танкатом, э, освобождаем, <клёж> и, ну, снимаем весь стяжку. Ну, и потом э, установим э, ну, э, это амортизатор, ну а после того как э, э, установим э, амортизатор, потом уже можно будет э, снять и, и донкрата. Э, вот здесь вот ну, сразу. Ну, обращаю внимание, чтобы рычаг не цеплялся. Ну, вот э, короче, первый виток, а вот ну, второй виток. Ну и, и, и чтобы рычаг за, за него не цеплялся. Вот я взял вот так вот и вот чуть-чуть чуть-чуть подрезал ну, чтобы не было на, ну, на ямах такого там, дрын, дрын, вот это вот получается -по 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 рычаг, ну, чуть-чуть э, за пружину. Ну, вот сейчас вот ну, пружина стоит э, в правильном положении. Ну, в, Выпекла я на аду. Вот и всякая история. Ну, это видео закончено и всем удачного времени, монта новых видеороликов.